К красному биток. Как раз направление такое нужное. Ну и вот теперь сложный удар. К сожалению, с рестом левой рукой трудно. Левой рукой на оттяжке играет Рони. Выход на черный есть. Удастся ли забить? Да, да. А выход еще? О, это сказка. Это сказка выход. Но, получается резко тонко. И так, так, так. Замерли, замерли, тишина. Черный влозер. Выход на желтый есть. Шесть ударов. И мы увидим максимум. Пять ударов. Пять. Но далековато. Неужели сорвется? очень уверенно в дороге и продолжается его путь к максимальной серии к 12 в карьере. Коричневая лозе Три удара. Три удара. Нестандартная позиция синего шара. Но выручает техника нижний винт. Выход на розовый. Выход есть. И переход к черному есть. Два удара отделяют от максимума. Но! No! <laughs> а вот и он. Двенадцатый максимум Ронио Салливана. Я беру назад все свои слова о том, что финал не удался. Я забываю все то, что было в первой сессии уж такой концовки, максимум в завершающем фрейме, но такое бывало, бывало, даже в решающем фрейме бывало при счете 8-8. Но вот на наших глазах сегодня, 2 марта, состоялся новый рекорд. 12-й максимальный брейк Ронни Усаривана. У него были заходы на максимум тут, но этот удался.